неожиданно. Он новичок команды. Внимание, момент! И Жиру! Великий вратарь Оливье Жиру останавливает потенциальную голевую атаку. Даже приходилось отмахиваться, зажмурившись, врезав по мячу рукой. Он так давно, видимо, мечтал, оказавшись на поле, просто коснуться мяча рукой, и чтобы ему за это ничего не было. Еще одна попытка удара. Это уже Торсбю. И великий вратарь Оливье Жиру.